попал вот такой циркуляционный насос, мне люди его отдали. На самом деле он работает, они просто не сняли нюансов, сменили, другой поставили. Дело было в том, что вот он не включался, догудел. Так вот, ребята, вот эта вот пробочка отворачивается она. Всего-навсего. Эх, я ее пальцем сейчас. Вот. И там есть канал, друзья. Сейчас, и не спешите. Вот я вот отворачиваю, ребят. И вот, видите, здесь канавочка. Ее вставляете, и ротор вращается. Он вращался туго, просто он простоял все лето. Осень, лето, весну. Он немножечко закис. Они его сняли и отдали.